что, пиратом решил стать? Я? И ты что, моросишь, что ли, левые ссылки смотришь? Нет. В UFC только один пират, и это я. Смотри UFC Fight Pass, а то возьму на абордаж. Ты меня понял? Не зли шару Буллета. Смотри официально. Только сейчас 3 месяца подписки на UFC Fight Pass за 399 рублей. Conference in Abu Dhabi. We have some of the most stacked fight cards of the year in store for Fight Island. Let's start with our main card opener in the middleweight division. To the stage first, a dynamic striker from Armenia who brings the heat every time he steps in the octagon. He has scored knockouts in 6 of his 9 wins. Please welcome Armen Superman Petrosian. And his opponent, a Dagestani warrior who has already proved to be one of the most exciting strikers in the UFC. Undefeated as a pro with 14 wins and 11 of those coming by knockout. Please put your hands together for Shara Bullet Magomedov. Moving on to our next bout in the featherweight division. Up first, a man who has proved that he is down to fight anytime, anywhere. With dynamite in his hands, he has proven he can take out anyone in the world with one shot. This is Dan 50K Ige. Up next, one of the top contenders the UK has to offer. Undefeated in 15 career fights and holds 7 KO victories to his name. Please welcome the 12th ranked featherweight on the planet, Lerone, the Iceman Murphy. Moving on to our next fight, a title eliminator in the light heavyweight division. Up first, a man with all the looks of a future champion. 14 career wins with 9 coming by way of knockout. Please welcome the 5th-ranked light heavyweight in the world, Alexander Rakic. His opponent, one of the most well-rounded fighters the division has ever seen. A combination of slick striking and immense power with the ground game to neutralize any opponent. He has not tasted defeat in over 6 years. Please welcome to the stage, Magomed Ankalaev. And now, for our 5-round co-main event in the middleweight division. One of the most intimidating forces to ever storm through the UFC. He uses his aggression to break the wills of his opponents in an instant. On the cusp of fighting for his first UFC world title, please put your hands together for Hamza Boris Shemaev. Standing across from him on Saturday night, a future Hall of Famer looking to add to his legacy. A staple at the top of the 185-pound division since he arrived, and still willing to take on any and all challengers. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage the former UFC middleweight champion, Robert the Reaper Whittaker. And now for our featherweight championship main event. One of the best fights on paper the UFC could put together. Up first, a living legend who is littered across the top of nearly every UFC featherweight statistic. A goat of the division. Fresh off his iconic UFC 300 knockout against Justin Gaethje. The pride of Hawaii, the former UFC featherweight champion, Max Blessed Holloway. And standing across the octagon on Saturday night, a man who is looking to rewrite the history books at 145 pounds with all the potential to be a UFC superstar for years to come.
the undefeated Phenom, who has already taken out some of the biggest names in the division and has no plans of slowing down at just 27 years old. Please put your hands together for the UFC featherweight champion of the world, Ilia El Matador Topuria. Привет, Абу-Даби, спасибо, что пришли. У кого первый вопрос? Вопрос для чемпиона Ильи Топурии. Ты забрал у Волкановски пояс на пресс-конференции, затем сделал это в октагоне. Чувствуешь ли ты какие-то изменения сейчас, когда ты чемпион и защищаешь этот пояс? Все будет точно так же. Я вырублю его в первом раунде. Разница лишь в том, что Волка я вырубил во втором раунде, но в этот раз все будет немного иначе. Я сделаю это в первом раунде. И Макс вернулся на эту позицию после того, как проиграл пояс, благодаря тому, что побил таких претендентов, как Зомби и Арнольд Аллен. Как ты думаешь, сможет ли он повторить это, если проиграет тебе, или ты бы предпочел, чтобы он поднялся в легкий дивизион для поединка со свежими именами? Мне без разницы. Он может делать, что хочет, честно говоря. Я забочусь о своем бизнесе. И вопрос для Макса. Вчера Илья сказал, что тот факт, что тебя считают лучшим боксером в UFC, это позор. Как думаешь, что он будет говорить о твоем боксе после поединка? Мы узнаем это в субботу. Жду не дождусь. Еще пара дней. И еще вопрос для тебя, Макс. Если ты выиграешь этот бой, ты поставишь рекорд по продолжительности между титульными правлениями среди чемпионов-мужчин. Что это скажет о твоем упорстве, если тебе удастся это сделать? И видишь ли ты схожие характеристики в Илии? Сможет ли он вернуться на эту позицию, если ты заберешь у него этот пояс? Нужно просто пахать, мужик. Паши, работай, не опускай рук. Если ты чего-то хочешь, возьми это. Все возможно. Вопрос для Роберта Уитакера. Ты бился с лучшими борцами среднего дивизиона, с такими парнями, как Йоэль Ромеро, Дерек Брансон, Жакаре Соуза. Хамзат заявил, что он лучший борец во всем UFC, так что мне интересно, как ты оцениваешь его относительно предыдущих оппонентов? Знаешь, вполне возможно так и есть, но дело в том, что это не борьба. Я буду максимально стараться, чтобы не бороться с ним. Буду стараться навязывать свои сильные стороны. И, честно говоря, я слышал, что у него хорошая борьба. Он об этом говорит, все об этом говорят. Так что покажи мне ее, я готов, я хочу этого. И на медиадне ты сказал, что готов на все 25 минут, готов биться от начала и до конца. Считаешь ли ты, что бой дойдет до решения, или думаешь, что ты способен финишировать его раньше этого? Ну, я попытаюсь. У меня будет 25 минут с ним, у него 25 минут со мной. И... я выложусь на все 100, отдам все силы. Схожий вопрос Хамзату. Хамзат, Роберт сказал, что готов биться с тобой все 25 минут. Он сказал, что готов биться с тобой до самого конца. Роберт сказал, что готов к 25 минутам спринтов против тебя. Как ты думаешь, дойдет ли бой до решения? Я не думаю, что нам понадобится 25 минут. Я здесь, чтобы финишировать его. Я здесь, чтобы биться. Возможно, он выйдет и будет прыгать по кругу, как кенгуру, я не знаю. Я здесь, чтобы биться. И буду биться от начала и до конца. Буду пытаться финишировать его. Вот что я буду делать. И все говорят о твоей борьбе. Роберт сказал, что будет стараться не бороться с тобой. Но ты также нокаутировал людей в стойке. Считаешь ли ты, что люди недооценивают твою ударку? Я не знаю, что там люди обо мне думают. Я знаю, кто я, так что я выйду в клетку и выложусь. Вопрос для Магомеда Анкалаева. Ты сказал, что Александр Ракич — это, возможно, самый жесткий оппонент в твоей карьере, так что мне интересно, что есть у него, чего не было у твоих предыдущих оппонентов? Все-таки ты долгое время идешь без поражений. Мы знаем, что Ракич — хороший боец. Я думаю, UFC его поставили против меня, чтобы защитить чемпиона. Я думаю, мы пройдем его и все. UFC сказали тебе, что нужно показать хорошее выступление, чтобы получить следующий бой за титул. Как, по-твоему, пройдет этот бой? Эту субботу мы покажем зрелищный, красивый бой. Нам она очень нужна, чтобы идти вперед. Так как Ракич стал на мой путь, нам придется переехать его. Вопрос для Александра Ракича. На медиадне ты сказал, что намерен испортить вечеринку, потому что все говорят о следующем титульном поединке Магомеда Анкалаева. Но в случае победы ты тоже можешь получить титульник. Так что какого поединка ты ожидаешь в субботу?
Я ожидаю тяжелый поединок. Магомед всесторонне развитый боец, как и я. Я считаю, что мы с ним самые всесторонне развитые бойцы в этом дивизионе. Это будет веселый бой. Я улучшил все навыки с последнего поединка. Борьбу, грэплинг и ударку. И, как он сказал, я у него на пути. И точно так же он на моем пути. Я хочу титульник, так что я готов испортить вечеринку в субботу, навести шуму и после победы пообщаться с Дэной. Вопрос для Дэна Игги. В этот раз у тебя был полноценный кэмп, но извлек ли ты какие-то уроки из предыдущего поединка, который ты принял на 4-часовом уведомлении, которые помогут тебе в будущем? Я просто укрепил уверенность в своих навыках, способности выходить и биться. Мы просто воины, это то, чем мы занимаемся, пашем из года в год. И я заряжен на субботу, это будет 15 минут зрелищной яркой кровавой битвы. Как думаешь, это будет 15-минутная заруба, или же ты будешь доминировать? Я готов к этому, а что будет, не знаю. Лерон, все говорят об ударной мощи Дэна, но с точки зрения навыков, где он может доставить тебе проблем, и где ты можешь преуспеть против него? Все знают мои навыки, я элитный ударник. Думаю, я доставлю ему проблем в стойке. Да, у него тяжелые удары. Он всесторонне развитый боец, но в UFC все бойцы всесторонне развитые, так что я просто устрою хорошее шоу, хороший бой, и я хочу забрать бонус. Вопрос для Шары Буллета. Шара, вчера Армен сказал, что знает все твои слабые места, и он готов воспользоваться ими. Ожидаешь ли ты, что он будет бороться с тобой? Однозначно он будет со мной бороться. Вопрос лишь в том, когда он начнет это делать. В самом начале или тогда, когда запахнет жареным, как я уже говорил. Давай его и спросим. Армен, ты планируешь начать с борьбы или переключишься на нее, когда Шара подключит динамичную ударку? Шара сказал, что запахнет жареным, но, возможно, жареным запахнет и в его углу, даже скорее всего. А по поводу стойки или ударки, будем отталкиваться от боя, мы готовы ко всему, и к стойке, и к ударке. У нас хорошая ударная техника, поэтому я не вижу в этом проблем. Когда я бью ногами, на том месте, куда я ударил, бывает хорошая прожарка. И вопрос для Макса. Макс, ты, наверное, об этом не думаешь, но удивлен ли ты, что Илья сегодня не принес пояс BMF на пресс-конференцию? Ни капли, ни капли. Что есть, то есть. Принес, не принес. Он пытается вести ментальные игры, но, как я сказал, еще пара дней, и мы возьмемся за дело, так что жду не дождусь. Илья, ты сказал, что станешь первым, кто нокаутирует Макса Холлоуэя, учитывая, что такие, как Конор Макгрегор, Дастин Порье и Волк не смогли этого сделать. Почему ты так уверен, что станешь первым, кто вырубит его? Ни у кого из них не было такой ударной мощи, как у меня. Ни у кого из них не было таких навыков, как у меня. Ребят, послушайте. Я говорил то же самое перед боем с Волком. У вас у всех была такая энергия перед тем боем. Вы сохранили эту энергию, но ваше мнение изменится после поединка в субботу. Вот увидите, ребят. Я стану первым, кто вырубит его. Еще вопрос для Макса. Макс, Илья был занят конфликтами со всеми в соцсетях, от Конора Макгрегора до Билала, недавно он бросил вызов Исламу. Считаешь ли ты, что он недооценивает тебя и не до конца сфокусирован на тебе? Нет, я так не думаю. Для ответа в соцсетях нужно всего 10 секунд, так что что есть, то есть. Он назвал себя быком, вы все знаете, что матадоры делают с быками. Вы все знаете. У меня вопрос Эль Матадору или Тапури. Какой у тебя прогноз на этот бой? Когда и как ты победишь? Я нокаутирую его в первом раунде. Я начну оказывать серьезное давление на него с первых секунд, буду атаковать и нокаутирую в первом раунде. Он сказал, что я лишь копирую других бойцов, но правда в том, что он хочет быть мной, он хочет быть чемпионом, он хочет быть лучшим в мире, он хочет быть на моем месте. И Макс Илья более всесторонне развитый, чем ты, у него более тяжелые удары. Веришь ли ты, что у тебя вообще есть шансы против Ильи Тапурии? Я бы не сидел здесь, если бы не верил, брат. И мы все узнаем в субботу, дружище, так что смотри. Не забудь, что ты сказал, и смотри бой.
Мой последний вопрос Дэнни Уайту, если можно, ответь просто одним словом, да или нет. В следующем году, в 2025-м, UFC устроит турнир в Испании. Ответ «да». Да, мы работаем над Испанией, хотим как можно быстрее сделать там турнир. Проблема с Испанией в том, что все арены там заняты. Когда арена освободится, мы там будем. Тогда или нет? Да. Илья, ты предложил Максу повторить то, что он сделал в конце боя с Гейджи, только в этот раз в первые 10 секунд. Как ты думаешь, он будет готов зарубиться с тобой? Так он не принял этот вызов, потому что он не BMF. Настоящий BMF принял бы вызов зарубиться даже в первые 10 секунд. Этот пояс был создан для Хорхе Масвидаля, он бы был готов зарубиться в первые 10 секунд. Но он отказывается, потому что он не настоящий BMF. Потому что он знает, что если бы принял вызов, это был бы самый быстрый нокаут в истории UFC, и я бы показал ему, кто настоящий BMF. А что для тебя будет значить победа над таким оппонентом, как Макс Холлоуэй? Макс был великим чемпионом, оставил великое наследие в этом дивизионе. Теперь я тут чемпион. Так что, естественно, победа над таким бойцом, как Макс Холлоуэй, будет для меня огромным достижением. Вопрос для Роба Уитакера. Роб, как всегда, вся Австралия болеет за тебя. Но вечер субботы здесь, это 5 утра, воскресенье в Австралии. Главный карт начнется как раз в это время. Что бы ты рекомендовал своим землякам? Лечь пораньше и поставить будильник? Или же не ложиться, потерпеть и жестко праздновать, когда Роб одержит победу? Это будет плохое утро для вас, ребят. Я не тебя спрашивал. Лучше ложитесь пораньше. Пошел ты. Ложитесь пораньше, заведите будильник. И это будет классный бой. Вы не пожалеете. Фанаты Абу-Даби, братья-мусульмане, вынесите это дерьмо. Выведите его отсюда. Вопрос для Хамзата. Едь в Австралию и жди меня, я приду к тебе. Вопрос для Дэны. Стоит ли нам ожидать больше турниров в Абу-Даби? Мы вам здесь всегда рады. Да, мы приезжаем сюда уже более 20 лет. Ты думаешь, это последний турнир в Абу-Даби? Но мы хотим больше, 3-5 турниров в год. Слушай, да мы делаем по 44 турнира в год. Нам каждую неделю, что ли, сюда ездить? Да, я не против, но, слушай, если честно, мы работаем над тем, чтобы делать больше боев в Абу-Даби. И Pay-Per-View, и Fight Night, и еще много всего. Так что ответ – да, сэр. Давай построим отдельный город для UFC. Крутая идея. Вопрос для Макса. Тапурия несколько раз заявил, что бросит тебе вызов зарубиться в самом начале поединка. Что ты будешь делать в этом случае? Или ты считаешь, что это ментальные игры? Просто смотрите, я считаю, что он не заслужил такой момент. Он делал это с Джошем Эммитом, но в итоге кто-то пошел в ноги, кто-то кого-то повалил и кто-то кого-то удерживал. Такой момент нужно заслужить. Брат, мы взрослые люди, дай я договорю, дай я договорю, дай я договорю, брат. Успокойся, дай я договорю, дай я договорю. Я не спрашиваю тебя, заслуживаю я или нет. Я брошу тебе вызов. И ты делай с этим, что хочешь. Если хочешь, мы пожмем руки и будем рубиться в центре. Если нет, убегай, я все равно тебя поймаю. Я все равно тебя поймаю, я оторву тебе голову. Поверь мне, ты проснешься после глубокого сна. Осталось всего 2 дня. И, как ты всегда говоришь, мы все узнаем. Успокойся. Да, мы все узнаем. Мы все узнаем, именно. Хорошо, давай, отвечай. Илья, у меня для тебя еще один вопрос. Считаешь ли ты, что этот бой продлится больше 3 раундов? Что ты спросил? Продлится ли этот бой больше 3 раундов? Ни в коем случае. Судьи могут пойти и отдохнуть на этот бой. Я финиширую его в 1-м раунде. Видишь, что я сделал? Я позволил тебе ответить, как взрослый человек. Так заведено на пресс-конференциях. Спасибо. Вопрос для Макса. Макс, а каково будущее пояса BMF? Хотел бы ты поучаствовать в турнире в легком весе, или же, если ты станешь 2-кратным чемпионом полулегкого дивизиона, ты будешь готов дать Илье рематч? Слушай, это вопрос для босса, спрашивай его. Что он захочет, что он скажет, я буду готов. Дэна? Вопрос для Дэны.
Ибо Аслан должен был биться в самом начале карда, но вы перенесли его бой. С чем связано это решение? Ибо Аслан, теперь он бьется прямо перед главным кардом. Да, у нас была встреча матчмейкеров перед вылетом, и мы посмотрели на него и подумали... Давайте поднимем этот бой. У нас большие ожидания от этого поединка. Спасибо. Тебе спасибо. Давай, вопрос для Макса Холлоуэя. В прошлом люди недооценивали твою ударную мощь. Мы все видели, что ты сделал с Джастином Гейджи. Можем ли мы увидеть схожий результат сейчас, когда ты спустился в весе для боя с Илией? Скоро все узнаем, брат. Как я говорил, как и он только что сказал, мы скоро все узнаем. Осталось пара дней, смотрите, будет весело. Макс, скоро узнаем, Холлоуэй. Скоро узнаем, постоянно. Скоро узнаем, мы все узнаем. Я заметил, что ты без пояса BMF, Макс. А где он? Мой пояс? Мой пояс дома. Он ведь не на кону, так что... Что есть, то есть. И тот же вопрос для Илии. Скоро узнаем. И вопрос для Роба Уитакера. Роб, мне кажется, что неважно, где бы ты ни бился, ты всегда являешься любимцем фанатов. Чувствуешь ли ты это сейчас, в преддверии поединка с Хамзатом Чимаевым, и как думаешь, что же фанатам так нравится в тебе? То, что я красивый, друг? Не знаю, наверняка я любимец фанатов где-нибудь, скорее всего, не здесь, но где-нибудь. И вопрос для Дэны. Учитывая, что Макс Холлоуэй является чемпионом BMF, если он выиграет в эту субботу, для него будет очень много опций. Поднимется ли он в легкий вес или же останется в этом дивизионе? Этому не бывать, даже не отвечай. Ну, он только что сказал, что это решение за мной, но нам нужно будет оценить все опции. И в легком весе, и в полулегком. Вариантов много. Он входит в топ-5 в обоих дивизионах и... Да, не знаю. Слушай, у нас недостатка опций с Максом нет, это уж точно. Ассаламу алейкум, Абу-Даби, UFC, you are welcome. Я непобежденный, элитный боец из Таджикистана, Наботов Дарабшох. У меня 9 побед и 0 поражений. Дэна, у меня нет... Вопроса. Я приехал, чтобы биться на коротком уведомлении. У меня никогда не было менеджера. Я пробивался сам. Прошу, дай мне шанс, Дэна. Я хочу биться в UFC. Дай мне этот шанс. Я готов устраивать шоу. Дай мне этот шанс, Дэна. Я хочу биться. Какой у тебя рекорд? 9-0. 9-0. Сколько тебе лет? 25. Сколько? 25, да. 25 лет, 9-0. В каком ты весе? В легком. В легком? Да. Почему тебя не было на Contender Series? Они только что закончились. Где ты был? Босс, да. Я готов. Дай мне шанс. Я готов. Неважно. UFC, Contender Series... Окей, давай. Вопрос Магомету. Брат, огромный привет из Узбекистана. У тебя там много фанатов, в том числе наша редакция «Спортус». Вот у нас их волнует один момент. В бою с Яном Блаховичем его лоу-кики представили, там, на тебя сильно повлияли. И твой нынешний соперник, Ракич, также известен своими ударами ногами. Как бы ты мог успокоить своих поклонников, которые беспокоятся именно об этом? Я хочу сказать, чтобы вы не переживали за это. Мы достаточно сделали много работы над этим. Вы можете 100% не беспокоиться об этом. Узнаем в субботу. Вопрос Хамзату Чимаеву, нашему брату. На днях уроженец Узбекистана Хотамбек Байназаров стал чемпионом УАИ
Warriors, и ты, соответственно, поздравил его. Мы хотели бы узнать, каковы, как ты думаешь, каковы его шансы, если он перейдет в UFC? Я же на русском ответить. Без разницы. Ну, конечно, у него есть все шансы, и думаю, нам хорошо залетит в UFC и будет хорошим чемпионом в UFC тоже. Мы вместе давно работаем, как в TK, вот в Таму попали, и там начали вместе работать. Отличный парень, достойный боец. Надеюсь, Дэна даст ему шанс. Он стал чемпионом UAE Warriors, он хороший борец, непобежденный, так что посмотрим. Илия, я вижу твою прекрасную семью здесь, в первом ряду, и хочу спросить, что для тебя значит биться за свою семью? Я всегда говорю, что настоящий воин не ненавидит того, с кем он бьется, он любит тех, кто стоит за ним. Моя семья — это моя главная мотивация во всем, что я делаю в своей жизни. Макс Холлоуэй в будущем попадет в зал славы UFC, так что хочу спросить... Что тебе нужно делать, чтобы также в будущем попасть в зал славы? Мне нужно побеждать таких парней, как Волк и Макс Холлоуэй, и это автоматически выведет меня в зал славы UFC, я думаю. Привет, Дэна, как дела? Хорошо, ты как? Все в порядке, вопрос для тебя. Вчера мы общались с бойцами на медиадне и отметили, что и Роб, и Хамзат сказали... Если я ярко и досрочно завершу этот поединок, я прыгну вне очереди и обойду Стрикланда за титульник. Точно так же Волкановский сказал, мне плевать, кто выиграет, я бьюсь за пояс следующим. Ты согласен с этим или как будет? Опять же, нужно сначала посмотреть, как пройдут поединки. И знаешь, есть много обстоятельств, влияющих на то, кто следующий, где и все такое. И у меня еще один вопрос для Шары. Шара. 3 боя, 5 месяцев, 2 бонуса за выступление. Ты стал настоящей суперзвездой в этой части мира. Вчера ты сказал мне, что хочешь провести еще один поединок до конца года. Как думаешь, даст ли Дэна тебе еще один бой? Я буду очень просить об этом. Все зависит от того, как пройдет бой. Армен очень крепкий соперник, очень жесткий. Надеюсь, бой, что для нас обоих пройдет без травм. И мы оба сможем в скорейшем времени выступить. И я буду рад, если до конца года еще раз смогу выступить. Я настроен на это. И спасибо Дана Вайту, что дает так часто мне бои. Это большой чек для меня, для большое доверие, которое он мне оказывает. Я надеюсь его оправдать. И хочу поставить рекорд UFC по выступлениям за короткий промежуток времени. Илия, я вижу много грузинских фанатов, которые прилетели сюда, чтобы поддержать тебя. Также мы видим много фанатов из Испании. Привет, ребят! Каково это чувствовать поддержку целых 2 стран на этом важном этапе твоей жизни? Это просто потрясающе, и, конечно, для меня очень важно чувствовать такую поддержку. Вперед, Грузия, вперед, Испания! Это для вас, ребят! Вопрос для Илии. Макс Холлоуэй всю неделю называет тебя подражателем Макгрегора. Он отметил и тату, и твое поведение. Они все хотят быть Илией. Я ведь уже сказал. Я чемпион. Он хочет стать чемпионом мира. Кто кого копирует? Он хочет быть мной. А как тебе вообще эти сравнения, учитывая, что Конор побил Макса в октагоне? Да, мне плевать на это, знаешь. Мне плевать. Мы все узнаем в субботу. Вопрос для Хамзата. Хамзат, мы видим другую версию тебя, более спокойную, ты сменил прическу. Но в субботу мы увидим Хамзата, который кричал «Я хочу всех убить», или же это будет другой Хамзат? Бро, неважно, какая у меня прическа, я буду Хамзатом, не о чем беспокоиться. Я всегда такой, какой есть. Роберт — это парень, на которого я равнялся, когда он был чемпионом. Когда я провел свой первый бой, он уже был чемпионом UFC. Он легенда, я счастлив, что буду биться с этим парнем, я максимально мотивирован. И я сижу с такими парнями, Макс Холлоуэй, легенда UFC, чемпион BMF, чемпион UFC. Это потрясающе, и я все тот же Хамзат, понимаешь? Готов захватывать, и Илия Тапурия, мы с ним работали. Теперь он чемпион, я тоже хочу стать чемпионом, так что это все мотивирует меня.
Вопрос для Макса Холлоуэя. Макс, в прошлом вы с командой избегали тяжелых спаррингов в кемпе, но ты вернулся к ним перед боем с Джастином Гейджи. А как насчет этого боя? Проводил ли ты тяжелые спарринги для поединка с Ильей Топурией? Да, конечно, мы вернулись к этому перед боем с Джастином Гейджи, потому что это Джастин Гейджи, понимаете? Теперь мы бьемся с жестким парнем Ильей Топурией. У нас были спарринги, и я жду не дождусь субботы, чтобы вы, ребят, все увидели. Спасибо. Давай, какой у тебя вопрос? Вопрос для мистера Дэны. Ты сотворил то, что мы все так сильно любим. Я всегда откладываю деньги, чтобы посетить ивент в Абу-Даби. И мой вопрос, могу ли я пожать тебе руку? Только мне? Давай. Кто следующий? Ты? Давай, у тебя последний вопрос. А, еще паренек хочет задать вопрос. Окей, ты будешь последним. Привет, Абу-Даби. Огромное спасибо за этот опыт. Дэна Уайт. Ты крутой, ты лучший босс в мире. Ты только что дал человеку контракт на Contender Series, верно? Это потрясающе. Огромное уважение тебе. Спасибо, сэр. Можешь ли ты сказать нам, увидим ли мы еще UFC в России? И если да, то когда? В России? Да, сэр. Не знаю, не знаю. У меня нет ответа. Точнее, ответ «да», но я не знаю, когда. Окей, большое спасибо, Дэна. Тебе спасибо. Хорошего дня, спасибо, что пришел. Привет, паренек. Как ты? Привет, привет. У меня вопрос Максу Холлоуэю. Если ты побьешь Илью Топурию, какие у тебя планы на будущее? С кем ты хочешь биться? Посмотрим, у нас много опций. Сначала нужно разобраться с Ильей, я не заглядываю ему за спину и жду не дождусь субботы. Спасибо. Тебе спасибо. Надеюсь, ты выиграешь. Спасибо, брат. Давай, что у тебя за вопрос? Вопрос для тебя, Дэна. UFC в Африке, конкретно в Южной Африке, есть какие-то продвижения? В Африке? В Южной Африке. Да, мы работаем над этим. Сначала поедем в Южную Африку. В 25-м? 100%. В 2025-м? Да. Да, сэр. Спасибо. Спасибо всем, что пришли сегодня. Сейчас мы проведем битвы взглядов. Не расходитесь.